Привет большой вам, друзья! Сегодня понедельник, и у меня полив этих прекрасных растений, а конкретно алоказий. У меня на сегодняшний момент раз, два, три, четыре, пять, шесть, 7 алоказий разных. Ой, извиняюсь, 8 у Поли, детка. Но мы сейчас все подробно рассмотрим. Кто в курсе, эти алоказии, кроме Поли и Дракона, приехали ко мне в одной посылочке месяц назад. Да, мне кажется, прошел уже месяц. И вот давайте с вами взглянем на них. Мне самой жутко интересно. Я только во время полива раз в неделю, пока я придерживаюсь такого графика, и им этого достаточно, а может быть даже кому-то чрезмерно. Ну, в общем, поливаю сейчас их по понедельникам. Я знаю, это неправильно придерживаться таких графиков. Но у нас пока так. И они все, в принципе, довольны. Если кто-то в следующий понедельник будет слишком мокрый, как, например, пришел понедельник, а поле, в принципе, еще, посмотрите, влажное, я ей просто предложу совсем немного водички. Девочки мне писали, и ребята писали, что Аня, высаживай их на фитиль, и будет тебе счастье. Ну, пока я еще их содержу вот так вот. Поле растет в грунте. Вот, посмотрите, какая у нее корневая система замечательная. Растит детку. Детка разворачивает второй лист. Первые листья у Поли не такие красивые. Они постепенно нарастают и приобретают вот такой красивый рисунок. В общем, ей я немножечко дам водички. В грунте у нее разрыхлители, серамис и перлит. И уже, кстати, это третья детка у нее. Я вот просто так по поверхности, там нет дренажных отверстий, немножечко дам ей, буквально столовую ложку водички. Но здесь у меня непростая водичка. Сегодня я намешала туда добавки. Добавка это для активации и поддержания желания расти. Это такая вот хорошая добавка. Не буду ее рекламировать, но это не корнеобразователь, а просто стимулятор роста и развития с микроэлементами. Так, ну давайте, Поли, так начнем с Поли. Мы ее с вами рассмотрели. Очень красивая алоказия. Очень красивая. Она одна из таких эффектных, с красивым листом. У меня она держит 2 листика. Еще не совсем большая, но уже взрослая. И думаю, что уже скоро мы будем пересаживать ее, потому что оголился вот так ствол. Это не очень красиво. Видите, сколько листьев уже у нее отсушено, сброшено. Вижу, здесь пытаются пробиться корни. Кстати, алоказии можно вот так обновлять. Обрезать, ставить в воду, и они дадут корешки. Я так не пробовала, но видела, девочки, у многих. Так, ну это малявка. Малявка. Очень симпатичная и растет. Я думаю, если копнуть, там будет достаточно много клубней. И вот мне кажется, что-то похожее тоже на клубень. Да? Или что это? На самом растении. В общем, ребята, это очень интересные загадочные растения. Вторым у меня из алоказий появился дракон. Дракон приехал ровно год назад. Ну, как и следовало ожидать, я присяду. Сразу у нас все не получилось. Но вот этот лист, я уберу освещение, слишком ярко. Вот этот лист, он наращивает у меня уже в моих условиях, растит самостоятельно. И это уже мой лист, ребята. Это здорово.
Это не серебряный дракон, это самый обычный дракон, Dragon Scale. Я очень горжусь. Так как он в грунте как-то себя не очень хорошо чувствовал, я его пересадила месяц назад в перлит. Но пока я не вижу корней, я ему наливаю водички, вот там чуть-чуть. Есть дренажное отверстие, видите, скапывает вода. И он погружением вот так вот пьет. Пока второго листика не появилось, но все равно главное то, что он держит этот лист, и ничего с ним пока не происходит. Думаю, что он пока адаптируется к новым условиям. Вот такой красавчик. Остальные приехали ко мне уже месяц назад всей этой веселой компанией. Все пока живы. Но самым эффектным и самым таким пышущим здоровьем оказался скальпрум. Видите, какой он? Он приехал с листиком, с новым, с растущим, но у меня уже его развернул. Он был такой нежно-салатовый, красивый лист. И вот сейчас он уже приобретает темный оттенок и становится очень такой прям жесткий, интересный. И что меня порадовало в нем, вот это его лист, с которым он приехал. Посмотрите, что я нашла недавно, когда его рассматривала при очередном поливе. Видите, что я нашла? Он начал стремительно развивать корневую систему. И смотрите, корни вышли в дренажное отверстие. И он таким образом намекает, что он не прочь бы похлюпать водички с этого стаканчика. Так я и делаю. Я ему предлагаю воды, я уже его полила. Не стараюсь его не заливать сильно, вот так немножко проливаю, какая-то часть воды сливается вниз, и этот корень с удовольствием ее пьет. Вот такой красавчик скальпрум. Но они все прекрасные маркизы. Так, вот эта красота мне очень нравится. Это Red Secret. Очень красивая алаказия, которая еще называется медной. Посмотрите, что происходит у меня с ней. Она, конечно, не дает видимых за месяц каких-то прям видимых результатов, но по корням я вижу, что корней стало значительно больше, значительно. То есть она осваивает ком. Я очень надеюсь, что вот-вот-вот, скоро, посмотрите на ее обратную сторону. Красота. Так это еще малышня, они большие вырастают. Что очень скоро она мне подарит новый лист. Хочу на это надеяться. В общем-то, пока я за ней не наблюдаю никаких капризов. Единственное, что мне не очень нравится, что она вот так вот вниз опускает свои листья. И чтобы на него посмотреть, надо вот либо приподнимать вот так, приподнимать и разглядывать, да, либо не знаю, либо чем-то их поднимать наверх. Но мне кажется, им это не понравится. Ну вот как-то вот так они располагают свои листья. Видите, вот нагинаются они под своей тяжестью. Ну, надеюсь, что вот это... О, плотный побег. Надеюсь, что это идет новый лист. Так, давайте... Она, вижу, не сильно. Я не довожу до пересыхания. Но вот сейчас у нас дожди. И за неделю, в принципе... О, видите, вода здесь немножко слилась вниз. Очень удобно в двойных стаканчиках. Ну, конечно, много не наливаю, чтобы они побыстрее эту воду выпили. И чтобы нижние корни не замокали. Надеюсь, что этой воды ей достаточно. Просто вот этот полив сейчас раз в неделю в наших условиях, когда сейчас у нас 51% влажности. О, надо стереть пыль. Короче говоря, 20 градусов, 51% влажности, бывает и 60 сейчас в эти дни. Поэтому я поливаю не так часто, как, видимо, буду это делать в летний период, в жару. И учитывая, что у них
маленькие еще стаканчики, то, конечно же, надо будет, наверное, раз в 3 дня поливать. Ну, посмотрим. Так, вот это тоже красота, мне очень нравится, посмотрите на нее. Они чем-то похожи в одной цветовой гамме, видите? И Red Secret, и Azlani. Но у Azlani, видите, такая зеленая окантовка, кайма. Так, Azlani был мною нечаянно перевернут, я его уронила, и он вместе с грунтом просто высыпался весь грунт, и мне пришлось его заново помещать в стаканчик и этим же грунтом опять присыпать. И я очень переживала, что оно будет. Корни там были, но их было не слишком много, но теперь их вообще не видно, они спрятались. Но признаком того, что все тьфу-тьфу нормально, стало то, что у нее появилось, видите, я, наверное, сильно закопала, но появился вот такой вот краешек нового листа растущего. Очень я за Azlani переживаю, она мне очень нравится. Стараюсь ее тоже не заливать, вот с краешку там чуть-чуть поливаю вот так вот. Я говорю, это пока раз в неделю, много не лью. И им достаточно, посадка влагоемкая достаточно. Хотя с перлитом, но видите, как влажно. Вот даже неделю назад поливала, вот стекает лишняя влага вниз. Ну, я думаю, что все будет с ней нормально. Так, и у меня есть сюрприз. Та-да-да-дам! Листик, который развернулся за то время, пока она у меня. Это Mellow. Mellow красавица. Смотрите, старый листик, она вот так уже желтит. Совсем это не эстетично смотрится, но пускай желтит, потом я уберу. Немножко пожелтел краешек второго листика и развернулся новый лист. Более крупный, более интересный. Он еще в процессе роста. Мело тоже невероятно красивая. Алаказия. Вижу корни. Ну, чувствую, что они еще несколько дней бы постояли без полива. Но я выбрала понедельник сегодня. И я хочу их по чуть-чуть пролить и больше к ним не заглядывать. Я заметила, что они этого не любят. Они не любят, когда их часто тревожишь. Полили, поставили. Но я просто обхожу полочку с алаказиями с другой стороны. И не трогая их, любуюсь ими через окно с лоджии. Такая у меня хитрость. В общем, смотрите. Здесь тоже есть дренажные отверстия. И, в общем-то, думаю, дела пойдут лучше после вкусной добавки. О, смотрите, какая красота. Фактура. Видите? Обалдеть. Это вот просто роскошь. Это просто роскошь. Это просто вау. Red Secret. И осталась одна во всем этом разнообразии. Самая-самая, как говорят, вредина. Ну, не знаю. Я тоже стараюсь к ней не приставать. Надеюсь, она без меня решит, как ей дальше быть. Я уже, кстати, ее полила одну из первых. Бросилась к ней сразу смотреть. Мне очень хочется ее вырастить до внушительных размеров, если мне будет позволять мой опыт и мое помещение. У девочек и мальчиков они просто невероятные. Это Жаклин. Жаклин, по приезду был этот листик, конечно, повеселее. Ну вот начала она его подсушивать. Но это адаптация к моим условиям. Они, конечно, красивые, Жаклин. Ну, пока я не вижу ее желания явного. Ой, посмотрите, какая она с пушком. Чтобы дать мне новый лист. Малеча. Детеныш Жаклин. Ой, девочки, какая-то красота. Вот этот листик маленький, мне кажется, что он как второй. Я думаю, что вот этот первый, этот второй, но он что-то поменьше, да? Я ж не ошибаюсь.
Я только сейчас рассмотрела, что он второй появился. Ну, поменьше размером, но такой вот интересный. В общем, вот такая моя сегодня история про мои алаказии. А то я молчу, вам не рассказываю, не показываю. Вы, наверное, все подумали, что, возможно, у тебя уже их нет. Ну, держимся, держимся. Растим новые листики, раскручиваем, корешки наращиваем. Что будем делать дальше? Будем смотреть по мере нашего взросления. Пока у нас их немного. Вот так вот. Вот у нас такой состав команды алаказий. Но за ними очень-очень, ребята, интересно наблюдать. И особенно, когда появляется новый ростик, новый намек на то, что здесь будет новый лист, это просто вау. И вот, кстати, уже неделю прошло после того, как прошлый полив я обнаружила этот торчащий розовый носик. Ну, что-то вот он как-то не спешит наращиваться, наращивать массу. В общем, посмотрим. Я сегодня съемку делаю в таком вот вечерней атмосфере, потому что я только в конце дня вспомнила, что мне надо, что понедельник, что мне надо полить алаказией. Но чем будет становиться теплее, тем наши встречи с алаказиями, мои встречи с алаказиями будут чаще, потому что поливать придется чаще. Вот этот красавчик постепенно выпивает водичку. Вот видите, вот болтыхается уровень воды. И когда он уже выпил воду, ему ровно хватает выпить ее на 3-4 дня, потом он стоит, просыхает во влажном субстрате, и я вновь что-то вкусненького ему доливаю. В общем, друзья мои, пишите, какие у вас есть интересные алаказии, кого вы советуете. У меня, конечно, очень есть большое желание приобрести варигатного фрайдека. Но я себе дала такое, знаете, обещание, что я должна до ума довести эту компанию, увидеть, как в моих условиях будет развиваться эти растения, этот вид растений. И только потом уже соблазняться на новые не виды, а на новые сорта, тем более на варигатные сорта. Так что, друзья мои, всех обнимаю, всем мирного неба, всем всего самого наилучшего. Пишите про свои мечталки. Мне, кстати, варигатные алаказии не все нравятся. Мне не нравятся варигатные алаказии с желтой варигатностью. Если у алаказии желтая варигатность, то она как-то смотрится нелепо. Но мне кажется, что эта желтая варигатность придает ей какой-то такой болезненный вид. Ну, это мое такое субъективное мнение, основанное на увиденном мною в интернете. Всем обнимашки, всем пока-пока.